Доброго времени суток, дорогие мои подписчики, просто зрители. Я рада приветствовать вас у себя в гостях на своем канале Ева Колеску Продакшн. И сегодня я хочу предложить вам гадание, цыганское старинное гадание. Стучит гремит, на порог ступает, дверь открывает. Гадать я буду на колоде Ленорман Чиромакете. Колода эта сегодня будет работать для вас в классическом составе, то есть все дополнительные карты я из этой колоды предварительно убрала. Гадание будет сегодня в 3 вариантах. Из своей еще одну колоду любимую, да, у меня это двусторонняя колода, это шепот осени. О, смотрите, как интересно она вылетела. Ну, пусть будет первым вариантом тогда, да. Еще и перевернулась. Я выберу 3 карты, а вы, пожалуйста, каждая загадайте свой вариант, да. Так, девочки мои дорогие, мальчики, это первый вариант, это второй вариант, это третий вариант. Даю вам 5 секунд на выбор своего варианта и начинаем гадать. Ну что ж, я надеюсь, что все уже выбрали. Вариант 2 и 3 я пока отложу. А первый вариант мы начинаем. Но здесь карта четко сказала, что эта тема будет отношений. Ну, посмотрим. Сейчас будем раскрывать ее. Карта кольцо, она вообще многозначная карта, то есть как бы карта Ленорман по одной не трактуется, да, обычно или дуада, или триада должны быть, чтобы раскрыть смысл карты, да. Ну, здесь я могу прийти к выводу уже по одной карте, что здесь речь пойдет либо о сотрудничестве каком-то, либо об отношениях, либо ну что-то такое. Ну, хорошо. Итак, первый вариант. Стучит. Гремит. На порог ступает. Дверь открывает. Ух ты, как интересно. Ну что ж, давайте будем приступать. Стучит, девочки мои дорогие. Ну, здесь явно как будто вы кому-то будете открывать дверь. Кто-то возвращается к вам здесь, да, кто-то из прошлого, либо же, может быть, кто-то был в отъезде, да. Вот кто-то здесь может к вам возвращаться. Но с учетом вот этой карты я могу сказать, что это человек, с которым вы расстались, вернется к вам. Вот так вот. Потому что здесь кольцо и аист, это кто-то вернется как в отношения, да. И вы здесь будете, кстати говоря, принимать решение. Открывать дверь человеку, который возвращается, или нет. Здесь еще может проиграться как общение, да, то есть с кем-то вы начнете, либо же возобновите общение. И даже я бы сказала, что быстрее возобновите общение. Почему? Потому что карты аисты, они часто говорят именно о возвращении, да, как в родовое гнездо возвращение, к родным пенатам. Вот так вот. Здесь у кого-то может проиграться, как будто вы узнаете новость о том, что кто-то собирается вступить в брак. Вот при таком сочетании это можно вот так вот трактовать. То есть как бы вы узнаете, что кто-то, может быть, кто-то из ваших бывших, да, либо из ваших родственников, например, там, может быть, там двоюродные братья или сестры, кто-то собирается там жениться, выходить замуж. То есть как бы такая, может быть, даже вас позовут. Вот. Вот так вот, интересно. Так, гремит. Что же гремит?
Гремит у нас здесь, девочки мои, мальчики дорогие, здесь достижение какой-то цели. Например, если вы кого-то ждали из дальней поездки, да, либо же вы были на расстоянии, либо же отсутствовало общение между вами, да, и было непонятно, как в подвисе были отношения, да, то здесь, скорее всего, человек проявится. Я так думаю, что в интернете вот как-то, потому что карта звезд — это карта интернета, дальних расстояний. Да, то есть получается гора — это карта дальних расстояний, карта звезда — это карта дальних расстояний. И вот здесь получается так, что то, что вы ждали, да, что человек вот, должен к вам был бы проявиться, так это и произойдет. Вот это к вам гремит, вот просто гремит, да, вот уже буквально, что ни на есть на пороге, да, ну, может быть, там в пределах пары недель еще. Вот так вот. Человек объявится, напишет. У кого-то здесь может быть как достижение своей цели, давнишней цели, какой-то мечты своей, понимаете? То есть здесь вы добьетесь успеха в каком-то своем предприятии, таком долгоиграющем. То есть здесь вот так вот. И касаться это может не обязательно личных отношений, потому что вот в таком сочетании, например, здесь может карта кольцо указывает на некое как сотрудничество, да, может быть даже с заграничным иностранным партнером. То есть если вы не могли, например, прийти к какому-то консенсусу, да, то есть к какому-то соглашению, то здесь вот вам гремит, что вы придете к соглашению. На порог ступает. Ой, ну здесь какой-то друг с подарком, понимаете? Ну, я так это связываю, наверное, с праздниками, да, грядущими новогодними. Вот здесь вам будут подарки от круга друзей, да, то есть это даже может быть не один друг, а целый круг ваших друзей, и каждый из них вот с подарками к вам придет, в прямом смысле слова. Может быть, здесь поступит вам приглашение провести время в круге друзей. Вот так вот. В общем-то, очень это такой достаточно близкий круг друзей. Это хорошие друзья, действительно друзья, там, где вы время проведете с большим удовольствием, в каком-то красивом месте. Вот. Вам будет очень приятно в этом месте с теми людьми, которые, в общем-то, вам грядут, на порог ступают, да. Вот так вот. Дверь открывает. Ой, но здесь вы будете на распутье, открывать ли дверь чему-то новому или нет. Ну, карты, конечно же, вам советуют, да, принимать. Но мы сейчас уточним на всякий случай. Ага, вот так вот. Угу. Ну, смотрите, здесь, если к вам из прошлого придет человек, да, и попросит об обновлении, да, то есть как бы, ну, запустить заново отношения, скажем так, вот здесь вам карты рекомендуют в прошлое двери закрыть, вот, и уходить во что-то новое, смотреть в будущее с надеждой, понимаете, а прошлому двери закрыть, вот. Вот об этом вам здесь говорят карты. Но это вот уже вот буквально, либо же вот-вот произойдет, либо же уже вот сейчас у вас это все как бы происходит, и вы уже стоите на выборе, пускать ли этого человека обратно в свою жизнь или нет. У кого-то здесь может проиграться, как, к примеру, новая дорога, да, то есть как бы вы будете решать, ехать ли вам куда-то или нет. Но это вот тоже уже вот-вот, понимаете? То есть может так сложиться, что вы, к примеру, рассчитывали поехать в одно место, да, вот, это новое место, а получится, что предложат вам в результате куда-то, где вы уже были. И вы поедете, судя по всему, туда, где вы уже были. Только, ну, может быть, не прямо туда же, где вы уже были, но если это речь идет о загранице, к примеру, да, то, может быть, вы, ну, я не знаю, там в Польше вы были, например, уже там в Варшаве, да, а поедете куда-нибудь там, я не знаю,
ну, в другой город, в Польше, да. То есть, ну, кто его знает, да, то есть, как бы в пределах одной страны, но город, к примеру, будет другой, да, то есть вот такого плана. Вот. Либо же, если вы думали, что шансов мало, что вы куда-то поедете, да, что дороги закрыты вам, то нет, вот здесь смотрите, буквально вот уже на пороге вам, да, новость, что поездка состоится. Вот так вот. Вот такая вот интересная раскладочка получилась. Мгм. Ну что ж, это был первый вариант, девочки и мальчики. Кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, оставляйте свои комментарии. Вот, а я перехожу ко второму варианту. Так, ну здесь, ой, здесь у вас что-то прошлое. Что-то прошлое здесь напомнит о себе. Либо же какие-то страхи, какие-то сомнения, либо же вы будете что-то как заканчивать, да. Вот. Либо же как что-то будет отмирать вот в вашей жизни, да, что-то отомрет, ненужное, старое, вот, то, что вам не доставляло удовольствия, и это уйдет навсегда из вашей жизни. Но мы сейчас посмотрим, подтвердят ли карты из колоды Чиромаркети. Итак, стучит, гремит, на порог ступает, дверь открывает. Стучит. Ой, смотрите, опять то же самое. Гремит. На порог ступает. Дверь открывает. Ух ты! Как интересно, вы посмотрите-ка. Ну, здесь смотрите, какое дело. Здесь у вас получается действительно, опять же, прошлое ваше, да, стучится к вам в двери, да. Какое-то тяжелое прошлое хочет вернуться к вам обратно, но здесь по вот этой карте я хочу вам сказать, вы это прошлое уже пережили и забыли, и дверь закрыли, да, то есть то, что хочет вернуться, оно к вам не вернется. Карта крест стоит на страже, да, вашего покоя. То есть вот тот тяжелый человек, который был вам как кармический, да, он захочет вернуться, но вы его, скорее всего, не пустите и правильно сделаете, потому что на этом нужно поставить точку. Вот так вот, девочки, мальчики. Эти отношения, они вам ничего хорошего не принесут, только тяжесть, только беды какие-то, да, то есть то, что прожито, то должно быть в прошлом. Все. Гремит. Ой, а гремит здесь у вас разговоры с каким-то мужчиной. Если вы замужем, то это ваш муж. Это основная бланка здесь в колоде Чиромаркети. Вот, это ваш мужчина, да. Если смотрящие девочки, да, то вот это вот ваш партнер, ваша пара. Если мальчики, то здесь это ваша бланка, да, и у вас гремит какой-то либо серьезный спор, либо же юридические какие-то дела, либо же здесь какая-то ссора, выметание чего-то ненужного из вашей жизни, да. Когда вот расставляете все точки над «и», что-то вы будете выяснять очень эмоционально здесь, вот так вот. У кого-то может проиграться, что, девочки, если вы здесь смотрящие, то здесь может у кого-то проиграться, что вы совместно будете, к примеру, заниматься спортом, да, то есть и так может проиграться. А у кого-то может вот в таком вот сочетании проиграться, что вы придете к выводу, что вам пора с вашим благоверным разойтись. Да, мальчики, если вы смотрите, это ваша бланка, то здесь вы будете ставить точки над «и» закругляться с какими-то отношениями. Не факт, что это личного характера отношения. Это могут быть и рабочие отношения, это могут быть какие-то друзья, к примеру, которые, как выяснилось, да, там они вам и не друзья вовсе оказались, да. Вот так вот. То есть будете вы расставлять приоритеты в своей жизни.
на порог ступает. Ой, ну здесь опять, смотрите, ну что ж такое, прошлое прямо здесь вас оккупировало со всех сторон. Вот то прошлое, которое здесь к вам постучится в дверь, да, а вы не захотите его впускать, вот оно здесь будет, прям, понимаете, вы его в дверь, а оно в окно. Вот, и будет он вас забрасывать письмами, смс-ками, звонками, будет и так, и это, да. И, наверное, здесь даже на эмоции будет вам давить. И давай, а вспомни, как было хорошо, а помнишь вот тогда-то, а помнишь вот тогда-то. А вы ему в ответ, а ты помнишь, как вот это и вот то? Вот. И вот такие вот качели. Он то будет отступать, то будет наступать опять. То будет отступать, то опять будет к вам со своими письмами. А вы будете его футболить. Вот. И ваше вот это общение, оно ну, не будет носить конструктивного характера. Вот. И в результате, конечно, оно заглохнет. Вот так вот вы поставите точку. Здесь вы человеку объявите о своем окончательном решении, о том, что вы не хотите продолжать то, что вот уже в вашей душе умерло. Вот так вот. Ну что ж, за что боролся, на то напоролся, как говорится, да? Дверь открывает. Ой, ну тут карты, конечно, сказали однозначно девочки и мальчики. Те, кто собирался ехать за границу, поездка у вас состоится. Вот так вот, поездка будет. Поедете вы. Если это было вашей целью, вы этой цели вот добьетесь. И это, что называется, вот дверь открывает. Это уже вот-вот скоро, понимаете? Вот, если у кого-то о поездке здесь речь вообще никакая не шла, нигде никак, да, то здесь речь идет о переменах. Если у вас были дела, например, в застое в каком-то, то здесь будет сдвиг с мертвой точки, и вы продвинетесь до самой вершины горы. Понимаете, вы найдете путь, как добиться своей цели. И вы этой цели добьетесь. Вот-вот. Может быть, у кого-то здесь была цель, вот, чтобы вернулся этот, да, молодой человек из прошлого, а вы вот ему под зад коленкой, так и хочется сказать, да? Ну, вот такой получился расклад. Что карты выдали девочки, мальчики мои дорогие, то я и говорю. Вот так вот. Ну что ж, это был второй вариант. Кому понравилось, дорогие мои двоечки, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, нажимайте колокольчик, чтобы не пропускать мои следующие гадания. Оставляйте свои комментарии, у кого как проигрывается. Мне будет очень интересно об этом узнать. Вот. Ну и я с вами прощаюсь до своего следующего видео и перехожу к третьему варианту гадания. Так, дорогие мои троечки. Ух ты! Карта букет. Еще и в прямой позиции. Карта букет – это карта успеха, карта подарков, карта приятного времяпрепровождения, карта приятных свиданий и знакомств. Чудесно, чудесно. Ну, давайте посмотрим, как раскроют эту карту колода Чаромаркете. Так, стучит. Ой, какой-то неожиданный выбор окончательный. Гремит. На порог вступает. Дверь открывает. Ну что ж, расклад, конечно, интересный такой. Смотрите, стучит. Дорогие мои девочки и мальчики, стучит вам какой-то выбор, либо же какая-то как дорога, да. Ну вот с такой картой я бы сказала, что это выбор. Причем выбор здесь может касаться не только личных отношений, но и работы, например, да. Здесь, если речь идет о личных отношениях, то здесь, скорее всего, у вас, дорогие мои девочки, если смотрят девочки, да, будет как минимум 2 ухажера. Вот так вот. И они как-то вот в одно время вот проявятся. Я так думаю, что это
оба молодые люди, они, в общем-то, это новые знакомства, это не люди из прошлого, да, вот, и оба они будут за вами ухаживать, и вам предстоит сделать выбор, вот, в пользу одного или второго. Ну, молодые люди, соответственно, у вас будет две барышни, да, и вам придется такие все-таки принять решение, то есть не получится усидеть одной попой на двух стульях. Вот, решение придется принимать. Вот. Но здесь карта коса, это десятка, десятка валет бубей, десятка, да, это говорит о том, что выбор вы сделаете абсолютно правильный, что вы выберете ту женщину, ну или, соответственно, девочки, того молодого человека, который наиболее будет вам подходить в такие долгосрочные, скажем, партнеры, да. Вот. Если здесь речь идет, к примеру, ну, о выборе работы, да, потому что карта коса, это все-таки карта труда у нас, да, и вот здесь вот может пойти речь о предложениях, о вариантах работы, да, и здесь вы, конечно же, будете выбирать, какой из этих вариантов наиболее вам подходит. Вот так вот. Исходить вы здесь будете из условий работы, из того, что предлагает работодатель. То есть там, где наиболее лучшие условия для вас, для работы, по зарплате, по всему остальному. Вот так вот. Гремит. А гремит здесь у вас какой-то, знаете, какая-то романтика в доме, да. Почему делаю вывод, что именно романтика, а не хитрость, обман в доме? Почему? Потому что вот эта карта выпала первая, да, то есть она как бы фоном отдает на весь расклад. Вот, и вот в таком сочетании букет и лиса, это карта любовников, да, карта флирта, карта романтики, вот, и дом, то есть это у вас дома, да, то есть может быть здесь как и будет как знакомство с очень интересным сексуальным человеком, очень примечательным, очень обаятельным и притягательным, но имейте в виду, что такой человек, он очень редко поддается чувствам, да, то есть хищники, они же какие, они очень красивые, но красота им дается для того, чтобы охотиться, никогда не забывайте об этом, да, то есть вот, это вот этот магнетизм человека, с которым вы познакомитесь, да, это вот может в результате, конечно, но здесь карты ничего такого не говорят, как бы, да, то есть вполне возможно, что здесь все будет у вас хорошо. Но здесь вы познакомитесь, скорее всего, у вас дома, на вашей территории, может быть, на каком-то празднике, вот, да, то есть кого-то из друзей вы пригласите, кто-то приведет с собой кого-то, да, либо же это может быть человек, который вам уже нравился, да, и вы рискнете пригласить к себе домой, и состоится вот такая встреча у вас интересная. Вот. Либо же может вас к себе пригласить вот такой человек, который вам нравится. Вот. Очень-очень интересно. У кого-то, кстати говоря, может еще проиграться как успешный бизнес в домашних условиях. То есть, да, здесь какой-то как выигрыш, да, как вот заработок от дел, которых вы, в общем-то, в домашних условиях проворачиваете, скажем так, да, то есть, может быть, вы частный предприниматель, работаете на дому, и здесь вам удастся либо какой-то контракт продвинуть, либо же заработать что-то, да, то есть как какой-то бонус или что-то еще. Вот так вот гремит. Так, на порог вступает. Ну, смотрите, здесь независимо от того, кто смотрит, да, девочки, мальчики, здесь на порог вступает вам знакомство, либо встреча. Девочки, если вы смотрите, то это вы с кем-то, в общем-то, пойдете на свидание. Где-то это будет в очень красивом месте, вот, и вы вся такая умница, красавица, вот, и, да, состоится у вас как свидание, либо общение какое-то, вот, может быть, даже какая-то поездка, но опять же в паре, да, в паре. Поездка на недалекое расстояние и ненадолго, вот, но тем не менее очень приятно, вы проведете время. Молодые люди, если касается вас, то это знакомство, это конкретно знакомство с новой женщиной какой-то, очень привлекательной, очень обаятельной, очень такой цветущей, ну прямо вот
Ну вот прямо вот. Женщина и женщина, так и хочется сказать. Ну и время, соответственно, вы проведете с ней очень хорошо. Вот. Хотя женщина, конечно, она очень любит комплименты здесь, она такая, она любит внимание в свою сторону. Вот, поэтому, молодые люди, имейте в виду, здесь вам карты прямой совет дают. Делайте девушке комплименты. Так, дверь открывает. Ну, здесь, конечно, смотрите, если у вас дела как были как в застое каком-то, да, то вот здесь вот буквально вот-вот уже на пороге сдвинется с мертвой точки, сдвинутся с мертвой точки ваши дела, пойдут в гору. Если у кого-то речь идет о работе, да, то есть вы, например, не могли либо на работе какой-то проект сдвинуть с места, либо же не могли найти работу, да, своей мечты, то вот здесь вот у вас буквально вот-вот-вот уже дверь открывает, да, это вот то, что вот, ну, просто на пороге, это вот уже, ну, не сегодня, а завтра. Здесь у вас, в общем-то, да, вы и работу найдете, какая вам подойдет, вот. И опять же карта букет, смотрите, как интересно, все-таки играют карты, да, разговаривают. Букет и звезда – это абсолютнейший, полнейший успех. Здесь вы найдете то, что вы ищете, да. Либо же будет у вас действительно благополучное разрешение какого-то давнего дела, да, то есть вот так. Ну что ж, вот такой получился третий вариант. Кому понравилось, пожалуйста, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать мои следующие расклады. Вот. Оставляйте свои комментарии. Я всегда с большим удовольствием их читаю. Всегда на них стараюсь отвечать. Ну и на этой ноте оптимистичной я хочу с вами попрощаться до следующего раза. Говорю вам пока-пока.